Здравствуйте, дорогие друзья! Вы видите, у меня в руках опять наш золотой колокольчик. О чем он говорит нам с вами? Он говорит, что к нашему камину на наш телеканал Евразия приехали дорогие вашему и нашему сердцу гости. Гости на этот раз из Челябинска. Это замечательный дуэт «Золотые купола», Римма Николаева и Андрей Васинович. Здравствуйте, дорогие гости! Здравствуйте! Отгуляли Масленицу и вперед, да? Вперед. По городам и весям. Но Орск у вас любимый город. Любимый город, абсолютно. Абсолютно любимый, потому что 7 лет назад, когда я впервые решила приехать в наш город с концертом, этот концерт для меня сделала звезда Южного Урала, серебряный голос Южного Урала Римма Николаева. Поклон всем, да? Дорогая Римма, ничего не хочу пока тебе рассказывать. Целая отдельная передача будет. А хочу, чтобы вы сразу грянули по клавишам и что-то для нас исполнили. Андрей и Римма. Замечательно. Вот какое пожелание привезли нам Римма и Андрей. Чтобы денежка у нас водилась, да? И чтобы чудили, как говорится, чудили и будем чудить. Без этих чудес невозможно прожить. А что нам мешают? Морщинки, года. Ничто, потому что душа молода. Римма, вот скажите мне, пожалуйста, вы же постоянная героиня телепередач на Южном Урале. В каких телепередачах, телепроектах участвует ваш дуэт? Мы вот недавно буквально снялись в замечательной передаче «Наше утро», город Челябинск. Потом я снималась в передаче «Никто тебя не любит так, как я». Да. У нас такая была замечательная передача, и мы вот снялись в ней. Еще в каких-то лет 20 назад на ТВ-6 снялись перед да. Новым годом. Эфир 2 у нас Эфир была 2. передача такая замечательная, и мы там снялись. А «Искра камина», по которой я вас смотрю? «Искра камина», точно. Это ваша родная передача. Я хочу сказать, что Римма Николаева и созданный ею дуэт, и созданный в Челябинске ансамбль «Уральский десерт». Все это начиналось еще со времен Геннадия Заволокина, который создал всероссийскую гармонь. И поэтому вам довелось даже и с Заволокиным поработать. Да, я ездила в город Иваново на международный конкурс, и там вот выступала. И там выступала, да? Да, и еще даже вот были концерты у нас в ДК железнодорожников. Я с Заволокиным тоже на одной сцене работала. Он там выборочно выбрал, кому им надо. Ну, я как бы частушки пела, и меня вот он пригласил. А заволокинские песни вы поете? Да, поем. Какой, от печки? Нет? Ну, и от печки, и это «Звездочка моя» поем. Римма, а вот сейчас вы какой-то вот пропели просто акапельно. Про горницу, что ли? И мне показалось, что как будто для каждой из нас, арчанки, этот кусочек прозвучал. Да, без акапельно. Горенка новая, полна горница гостей, полна горница гостей. Все гости хороши,
а хозяйка лучше всех, а хозяйка лучше всех. Глазками поводит, улыбается, улыбается. Ну вот, отнесу эту песню на свой счет. Да как приятно, какие гости у нас и какие концерты они нам делают. И, конечно, Рима одна из первых вошла в команду артистов «Звезды» Южного Урала. Вот вместе с ней только, работая с ней, мы сделали около 100 концертов. Вот за все эти 7 лет, пока существует на нашей Орской земле проект «Играй гармонию уральская», «Уральская кухня», «Встречи у камина». Все это веточки одного большого дерева, русская народная гармония. Рима, а скажите, у вас какие-то готовите вы программы, блоки по темам или просто произвольно всегда? Вы знаете, или поете еще? У нас как бы вот мы от сердца идем, от своего. Вот у нас сегодня вот такое настроение, мы можем выбрать вот такую песню. Так. Она у нас про любовь, то про родину, то про казаков, то это вот прямо вот раз смотрим, ага, Проще это сказать, песенка такая. От печки до печки. Печки. От печки до печки. Вот. И впереди у вас еще ведь тоже гастроли, концерты, выступления. И при всем этом вы же работаете. Вы же не профессиональная певица. Я работаю на железной дороге, на нашем замечательном вокзале Челябинск. Я занимаюсь цветоводством. Знаете, зеленый сад у нас там есть замечательный. Андрей Александрович тоже железнодорожник. Ну, я сейчас занимаюсь садоводством. Да. Тоже надо. Приходит время, как переходить в садоводство. А, дорогие телезрители, когда мы с вами приедем в гости целым вагоном, 16-м вагоном 8 мая в Челябинск, на Челябинскую «Играй гармонь», конечно же, на вокзале кто нас встретит? Римма Николаева, наша любимица, и покажет нам свой зимний сад. Это ее ручки создают клумбы вокруг фонтаны, вокруг этого прекрасного, роскошного вокзала. И поэтому, конечно, мы с вами вот уже практически года не проходит, чтобы не пригласили в город Орск Римму Николаеву. А теперь и дуэт «Золотые купола». И ансамбль «Уральский десерт» мы с вами посмотрели в позапрошлом году. Ну, думаю, тоже увидим еще и еще. Ну, а теперь мне хочется спросить, вот а лирические песни у вас же наверняка тоже есть, помимо народных, частушек, это? Очень много у нас песен лирических. Я вообще по душе лирическая певица. Мне очень нравится протяжные, проголосные всякие песни пою, народные, ну и старые песни. А сами же вы казачка, уральская казачка, недалеко от нас. Варнинского района, села Николаевка, казачья деревня у нас, там вот крепость стоит до сих пор, она сейчас, это церковь работающая, замечательная просто красота. А почему название там у вас у станции Тамерлан? Там что, Тамерлан проходил? Да. Говорят, даже могила дочери Тамерлана. Да, есть у нас это все. Там Тамерлан у нас проходил. Да, и поэтому как-то это закреплено. Вот именно эта крепость была построена, откуда я родом. Это от монголов защищались люди в то время. Понятно. Да, вот. То есть историческое тоже да, место. историческое как место, естественно. Да, понятно. Ну, я сказала про лирическую песню. Дружка и подружка. Зимою холода, ой, да лютые, а весной не пройтись по распутице. По душалке я судьбу не укутаю, ничего у нас с тобой не получится. Ни весну, ни зиму я тебя ждаю. Где она, любимая, кто она другая? Больно сердцу горько, просто нету слова. Подушки
тобой велики, да не равно не укрыться за планами. Ни весну, ни зиму я себя ругаю, где она, любимый, кто-то другая. Больно сердцу горько, станет сладу две подушки горькой, две подушки горькой. Почему не рядом? Две подушки горькой, две подушки горькой. Почему не рядом? А недели всю за неделями, видно, я над с тобой не сумела я. Слез занесло, заметелила мою фату снеги белые. Ни весну, ни зиму я себя ругаю, где она, любимый, кто она другая. Больно сердцу горько, просто не сладу две подушки горькой, две подушки горькой. Почему не рядом? Две подушки горькой, две подушки горькой. Почему не рядом? Но я знаю, что, Рима, вы не только железнодорожник. У вас еще есть один диплом. И скажите, какой? У меня не один даже диплом. А какой еще? У меня еще музыкальное образование есть, Ну, это колледж культуры. И еще есть поварское образование. первое. Я умею готовить. Да. Я помню ваши пироги. Там, где Рима, там пироги. И вообще челябинцы обожают пироги. Больше всех на Урале пекут пироги именно там. Вот. А какие у вас пекут пироги? Вот скажите нашим телезрителям. Я пеку все возможные пироги. И с рыбой замечательно. Сейчас я люблю, у меня там коронка просто, язык морской. Я его просто обожаю. Просто язык А Андрей Александрович меня еще заставляет, постоянно говорит, ты там это кислотой, лимончиком рыбку, значит, вымочи. Я вымочу все. Вообще, ну просто прелесть. А еще какие Надо вас пироги? угостить как-то. Это с морской рыбы получается? Да, с морской морской. рыбы. Ну, Я- это нам надо вас пригласить. С капустой люблю. А у вас тоже есть какая-то изюминка, когда вы готовите и печете пироги? Но это зависит от того, что я делаю, что именно я готовлю. Конечно, есть всякие изюминки. Вот какие блюда привезла нам Рима Николаева. А что Знаете, здесь? вот Это своими ручками вот здесь, сделано? да, это я тесто сама поставила. Мгм. Естественно, я только своим тестом угощаю всех Так, знакомых и друзей. Здесь яйцо с луком. так. Пирожки Традиционные такие наши весенние. пирожки. Сейчас весна, солнышко, поэтому хочется вот такого что-то легкого. Теперь давайте ваши пожелания нашим телезрителям, нашего молодого, но такого замечательного телеканала «Евразия». Я от имени нашего коллектива скажу кратко для вот вашего замечательного канала. Слава Богу, что вот эта встреча закончилась. Первое. Второе. Слава Богу, что благодаря этому каналу она состоялась. И не дай Бог, чтобы у нас больше здесь встреч не было. Пусть продолжаются еще. Замечательное пожелание.